Это костер. На тебе, нате, со мной ты поводишь. Сзади. Ну вот это вот вообще нормально, ну вот это нормально, вот пинать, вот они с ним играются. Юху, первый ожог. Закат, ну вообще, нормально это. Вот что ты с ним хочешь сделать? Вот что ты хочешь вот сейчас сделать? Что, даже вот попинать костер нельзя, что ли? Ты хочешь еще ожог? Я не понимаю. Ну а на этом все. А дальше, как она получила обжог, это надо мне попросить, чтобы на Юля Продакшн, на Юлю подписались 41 подписчик. И чтобы под этим лайком видео были много лайков. Тогда я выпущу новый, а я хочу на Акуре озвучу новый фрагмент. Всем пока-пока.